Этот рассказ о картине «Серебряный ветер, танцующий с пламенем». Такое немножко длинноватое название, но оно, собственно, должно рассказывать суть этой картины. Серебряный ветер – это поток энергии, который мы можем назвать ее энергия мысли. И если энергия мысли, которая танцует с пламенем, то есть я имела в виду пламя, которое обозначает стремление к сущности. То есть когда что-то становится желанием, главная концентрация мысли на чем-то одном, что очень хочется получить. Это концентрация мысли и желания. Мы можем назвать ее пламенной, поскольку это настолько сильная, она как пламя, она охватывает свой источник, и она захватывает все вокруг. То есть она больше всего по своей структуре похожа на пламя. Она хочет доминировать, она хочет светиться, и это такая специфическая энергия. То есть вообще сортов энергии, разновидностей энергии более 2000. Есть разные энергии. Энергия электричества, энергия воды, энергия мысли, энергия добра и зла. И есть энергия огня и множество других. Вот энергия огня, это я говорю о физическом огне, натуральном, который костер или пожар, или что-нибудь вроде этого. А есть еще пламя, которое обозначает концентрацию силы энергии мысли. И в данной картине это серебряный ветер, который танцует с энергией мысли. То есть я хотела показать момент, в который происходят всевозможные необыкновенные открытия. Это научные открытия, это внезапный миг, который иногда называют просветлением, но это даосский термин. Есть более современный термин, который называют озарением, то есть это миг озарения. Вот такая была мысль изобразить, как это происходит. Почему черный цвет? Потому что я хотела изобразить не только космическое пространство, но то, что черный, он как бы цвет вечности, говорят, из земли вышел, в землю ушел. Вот на этом основан черный цвет. Кроме того, черный цвет, он так же, как и белый, концентрирует в себе все 7 цветов радуги и также видимые и невидимые спектры. То есть инфраизлучение и ультраизлучение, которое оно просто вне видимости для обыкновенного людского глаза. Но есть приборы, которые это видят. Есть некоторые виды животных и живых существ, которые тоже воспринимают, они видят и слышат ультразвук и воспринимают инфракрасные лучи. То есть они видят не то, что люди видят. Люди видят цветное изображение обыкновенного цветового спектра, который находится между ультра и инфра. А есть те, кто видит другое и не видит того, что нормально для людского глаза. Вот. А в данной картине я хотела изобразить именно тот момент, который можно назвать озарением, который именно миг, который раз и все, и что-то новое случилось, что-то новое, невероятные силы, которые иногда может изменить ход истории. Все.